Тайсон. Ой, там зверь какой страшный. Вот так его, так под затыльником и по попе этому зверю, да? Пугает маленького котенка. Скажи, кто это тут маленького котенка пугает? Какая тут зверюга пришла страшная. Боксер наш, да? Кулаком его вот так ему залепим. Что ты там увидел? Ой, ты хулиган маленький. Тайсон. Так его, боксируй его, боксируй. Тайсон. Тайсон. А так его, так его, так его. Бой. Бой, да, бокс, бокс. Ты зверюга наша. Носик розовый, лапы розовые. Ты котяра. Кнопочка маленькая, да? Красивый такой. Нежнятина наша. Чудо природы. Ой. Сладкий ты наш. Да, да. Будь здоров. Тик-тик-тик. Ой, какой потеклась. Не игрался, да? Не игрался. Будь здоров. Скажи, пыльная у вас переноска. Вот, мурашки начались. Мурашки, да? Все, наигрался. Теперь буду, скажи, отдыхать, да? Все, спать. Все, поел, поиграл, спать, да? Да? Тайсон. Ой, молодец какой. Молодец какой. Ну все, не будем тебе мешать, да? Спи. Сладкий такой. Ой, сладкий. Чудо. Ты чудо. Ты маленькое чудо. Тикусака. Тикусака. Тикусака забияка. Какой мягкий. Ты такой нежный. Чьи такие лапки? Какие лапки? А зубки? Видите, такие зубки, иголочки. Какой ты мяконький. Сладенький. Носичка розовая. И сладкий такой. Тайсон, Тайсон, да? Тайсон наш. Мяконький, мяконький, мяконький.
тепленько. Все. Я буду выключать камеру. Тайсон, пока-пока. Скажи пока-пока. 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 Скажи пока-пока.